Теперь к добрым ненарадовским помещикам и посмотрим, что-то у них делается. А ничего. Палаша, каково здоровье Марьи Гавриловны? Как она почивала? Барышни почивали дурно. Голова болела. А теперь ей легче. Что твоя голова, Маша? Лучше, папенька. Ты, верно, Маша, вчерась угорела? Может быть, маменька. День прошел благополучно, но в ночь Маша занемогла. Тихон! Скорее в город за лекарем. Ага. Скачи в галоп, полтину на водку. Ага.